Подожди, стой, сейчас я разберусь. Конченый. О, я хоть айфон теперь. Полина, сосуй, Блядь, спустись. Это не я. Я все потушил. Дайте махалку. Махалку. Поебальнику стук. Возобновили Гори, огонь. ясно. Самое идеальное. Чтобы не Ясно. по... Ой, Чтобы не по... Ой, привет. Не видно ничего. Наверное, потом не чувствую. Это моя чувство. Чувство. А вдруг это ему как раз и надо, он это просто... Да, по-любому хранил это здесь. Он хранит. Ну, это просто тайные, видишь, О, оплачено. да, я вставил. чеки... Хоть кому-то это. Чеки надо сжигать. Да, блядь, оплачено, потрачено. Жизнь потрачена. Скажи, когда избавляемся от прошлого? Они сдувают и все. Нет, это вообще круто. Сейчас выйдешь. Здесь иногда фиолетовая. Как скоро она упадет с моего шампура? Скоро. А Блядь, чё огонь он так завтра, горит-то это нахер? нам, это Грись. Бог дал огонь, потому Я- что... Бог дал огонь. Ну, да, Иди да. отсюда. Иди там на траве возьми. Ну, от да, Бога. ну просто было дождь и гроза, и загорелось дерево, и так люди изобрели огонь. Они его сохраняли. Так люди или Блядь, Бог Кать, дал? Пожалуйста, выйди отсюда. Ладно. А при тут Бог? При тут Бог, если молния ударила в дерево? Ну, как бы говорится, то, что это называется Бог природа. направил это. Да. Ну, говорится так, то, что Ну, значит, природа же Катя, правильно. мешаешь Катя, свой день. лучше молчала.